vatandaşlarımga, qardaşlarımga ko'rsatib, Turkiyada ham mana obunachilarim bor, obunacha bilasan? Obunach. Abone olayım. Ha, obuna abone bo'ling. Qozoqda ko'mirda sab qo'yib, hech qana yo'q. Issiqda opa. Qozoqda ko'mirda sab qo'yib deyman. Avtobus issiqni ekan deyman. Dunyoning barcha mamlakatlariga bizning filiallardan aviachiptalar sotib olishingiz mumkin. Endi bizda konsalting xizmati ham bor. Koreya sizni kutmoqda. Aziz do'stlar, endilikda bizda masofadan turib onlayn xizmatlar ham mavjud. Barcha xizmatlarimizni onlayn to'lov qilib xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziz insonlar, yaxshimisizlar, tanzalaringiz sog'mi? Hozir biz ko'pchilik duosi bilan Istanbulga qo'ndik. Hozir aeroportdan chiqyapmiz ekan. Yevropada birinchi o'rinda turadi deyapti. Jahongir shogirdimiz. Aeroportda tashqarilab qor. Virus 5 bo'lyapti deyishadi, notisni ko'ramiz. Lekin hammada maska. Turistlar bir pasta odamlar bo'lsa. Ularga chiqib ketyapti yo, tushib ketyapti. Keldik mana. Problemi juda katta ekan aeroportda. Mana hozir tashqari ko'rinishi. Ana shaqa ketamiz endi biz. Har bir minutga samolyot qabul qilish kerak. To'g'ri. Men Turkiyada yurganlar endi bu aeroport juda yaxshi biladi-ku. Samolyotdan qotilgina biz kelgan samolyot bor. Samolyotdan ko'pmi deyman deb aytdi. Bozor tashqari chiqsak, tashqarida ko'rsamiz obunachilar. Biz metroda ketyapti buni. Yo'l uzoq ekan. O'sha yerda metroda chiqib oldik. Metroda kelyapti. Shu yermi? Ya yo'q, bu yerdan aka u tashqarida. Mazkur santrdan o'tib, tamojadan chiqishimiz kerak-ku. Ana bulaşlar. Ana bulaşlar. Başa kırıp aynen görürken biz. Tam acıda kaldı artık. Geldik, bu yuvarlık bir yapıla. Yine kaydağımız. Kaç yöntem var burası da? Var, var, yine kaydağımız. Lütfen dikkat. Sağlığınız için her zaman yüz maskenizi takın. For your health, always wear your face mask and keep your social distance. Va nihoyat mana oxiri. Qaysigin bor edichi? Bizdaki bor. Ha, ketdi. Odoblar uje mana tamojadan o'tib oldik, bir sinadik. Qaysigin biletimiz chiqib ketyapmiz. Jahon jonli. Shuni hozir birinchi o'rinda chiqib, sim kart olamiz, ha? Xudo xolasa. Istanbulga. İnternet ya biz internet. Adam zirik olsa gerek. Sizlere vada kıyamak yok. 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 Şimdi ağzı birinci orada çıkıp sesim kart alalımıza. Doğal olası. Doğal olası. İstanbul'a.
internet, biz internet. Odam zerik bo'lsa kerak. Sizlarga va'da qilganman-ku, sayohatlarga joylarni ko'rsataman. Ha, betini ko'chirib Wi-Fi'dan foydalanarkan. Sizlar bilan so'rab ko'ramiz. Aka hozir o'tib ketdi. Şimdi bir tane ki pasya kadar çalış. Şu pasya bozarcası var ya burası da. Bozarcası var ya. Ne güzel bu olan bu karar gibi. Tamamda bana son kulağın küçük olarken otobanda ben yazdım. Arkadaşlar magazinciden çıktılar ki bana. Ama yok bu. Daha da tokuyla da var ki otobanlarda. Acayip. Ha. Doğru ya. Bana evet de son kele gelme işte aynen erken. Omlaki ayrı burcunu kattı ki burası. Bana uğraşlar bu cümbüz. Başkaları çıkıyoruz. Bol hala gizdeki. Ha? Aşıtta mı ki? Geldi uğraşlar. Ahunu. Ahunu var. Tines. 12. Ana uğraşlar. Şuan benim mesle. Kipede mi? Kodan kipede. Нам куда надо сейчас? Там на скамейках, пожалуйста, садитесь. Хорошо, хорошо. Окей, окей. Ладно, брат, да? Это мощно понять, что я там море, да? А если я за джой и кемит? Мора, да, что я беру или что-то травы? Hakikaten abonacılar aeroportu cüde kattı iken cüde kattı. Şeker aldı da öyle geldi. Hadi bir de stengeler yem olarak. Kulak diye stengeler yem. Kuruyuk yem hocam. Ana hurmatlı abonacılar. Şu tam o yüzden unutup taşkara çıkıp aldık. Bizi bana şeriyle çıkışı yaptı. Sekin sekin toplanışı yaptı. Onlar ya da hem duruştu. Mesut Özbekistan'ın maşası yok abonacılar. Ve öteki maşayı yıkarsana hem az harfın. Bırakın maşanın şu dekken. Özbekistan'ın maşası yok agen evet de. Özbekistan'ın maşası yok agen değil. Ha? Ya bu ayette mi kare yapan da? Ha? Yok yok.
Bir-biridan başka başka maşinalar. Hozir operatora qarshi. Ha. Endi siz uyingizga bor, aytsiz, bunda bo'ldi, bunda bo'ldi siz ko'pchilik ha deydi-yu. Olgan boshqada bormi? Bu yerda bir nimangiz bor-da, o'sha mo'ngiz. Ha? Ha, shu, shu. Ha, biz avtobus ketib qoldimsan, bu yerda ekan mana avtobus mana. Obrachlar, hozir avtobus chiqarib yuboraman. Oho, okey. Kömürlerde yok, çayını ısıtıp koyduk hadi. Gün bakıp koyduk. Kömürlerde sen şey olmasın ya da olmasın. Yani o cahiden adamla düşünüyorlar. Kazalı kömürden sap koyup peçkeni yok. Sıkı ne yapı? Kazalı kömürden sap koyup dedi ben. Avtobüsü sıkı neyken diyeyim ben. Прекрасную экскурсию. Она очень-очень красивая. Уже почти 4 месяца именно эту экскурсию провожу. Вот только сегодня отправил гостей из Ташкента домой и вас встретил. И каждый раз всем нашим гостям эта экскурсия очень понравилась. Вам тоже очень понравится. И называется наша программа «Наш тур Каппадокия на воздушных шарах» или «Каппадокия с воздушными шарами». Раньше мы предлагали гостям туры в Стамбул. Некоторые гости руки поднимали, говорили, Альпер, мы уже были в Стамбуле. Когда спрашивали, а кто из вас был в Анталии, некоторые гости руки поднимали, говорили, Альпер, мы уже были в Анталии. А вот когда мы спрашивали про Каппадокию, все молчали, потому что мы вам раньше тур в Каппадокию предлагать не могли, потому что Каппадокия – зона дорогая. Шары очень дорого стоили, отели очень дорого стоили, но потому что сейчас пандемия продолжается, корейцев нет, японцев нет, европейцев нет, поэтому же можем вам по таким доступным ценам предлагать туры в Каппадокию. А потому что вы сюда в Стамбул прилетели, поэтому мы решили вам показать Стамбул тоже. И потом в конце решили вам показать Анталию тоже. Поэтому такой красивый тур появился, получился. 2 дня Стамбул, 2 дня Каппадокия и 3 дня Анталия. А так смысл этой программы, этого тура, это Каппадокия. И сейчас вас везу в отель через примерно 1,5 часа, я так думаю. Вы будете в отеле. Наш отель, куда вас перевезу сегодня, называется Пулман. И как только вас скоро в отель перевезу, вы свободно будете. А завтра, дорогие гости, вы все будьте готовы без чемоданов в 9 утра на ресепшене. Мы с вами завтра поедем от Пулмана в район Стамбула под названием Султанахмет. Там мы посетим площадь Султанахмета, там мы посетим мечеть Святой Софии, и там мы посмотрим, посетим большой османский дворец, дворец Топкапы. Потом вас перевезу обратно в отель. Я так думаю, что завтра примерно в 5 часов вы уже заново в Пулмане будете. Так что мы и сегодня, и завтра ночуем в одном отеле в Стамбуле. Наш отель называется Пулман. Послезавтра мы отель покидаем, мы должны поехать в Каппадокию. Имейте в виду, от Стамбула ехать до Каппадокии далеко, примерно 8 часов нам ехать до Каппадокии. Через Анкару приедем в Каппадокию, и как только в Каппадокию приедем, мы там посетим один подземный город, называется Саратлы. Красивый подземный город, состоит из 7 этажей. До 4-го через туннели вниз спускаться будем мы, потом вас перевезу сразу в отель в Каппадокии. Называется отель Рамада. Тоже красивый 5-звездочный отель, как Пулман, кстати. В Каппадокии как просыпаемся? Там посетим красивые долины, как Зельве, Пашаба, Дербент. Им заново в отель приедем. Потом мы покидаем Каппадокию. Должны поехать через город Конью в Анталию. И нам ехать от Каппадокии до Анталии тоже далеко, примерно 7 часов по времени займет. Через город Конью в Анталию как приедем, заселяемся в отель под названием Адонис. Просыпаемся мы, и у нас будет экскурсия по Анталии. Там покажем вам
красивый водопад в Анталии под названием Карпус Калдерам. Увидим мы с вами центр города Анталии, и тут, где у нас будет в Анталии шопинг. В Анталии посетим один большой ювелирный центр. Там будем покупать золото, серебро, камень, султанит. В Анталии посетим один большой кожаный завод-центр. Там будем покупать пальто, куртки, шуба, меха, дубленки. И в Анталии посетим очень красивый магазин, который мне очень нравится. Называется Хера. Это есть один органический продуктовый магазин. Мы там будем сначала пробовать наши вкусные сладости, как лукум, халва, бахлава. Потом на развес будем покупать. Там можно будет попробовать и приобрести наше очень полезное масло, как оливковое масло. Там будет масло черного тимина, маковое масло. Это все будет у нас в Анталии. Потом после шопинга вас перевезу в отель. Называется отель Sea Life. И вы свободно будете. Шопинг закончим в Анталии примерно в 2 часа. После 2 до вечера вы свободны. Следующий день, весь день вы свободны. И следующий день вы с Анталии прилетаете сюда, в Стамбул. Один самолет. Некоторые из вас улетаете от Стамбула в Ташкент. Другие гости от Стамбула улетают в Бишкек. Кстати, у нас в автобусе есть гости из Ташкента и из Бишкека. Таким образом, мы наш тур, нашу программу закончим. А в ваш тур входит столько проживания в этих отелях и завтрак в отеле. А чтобы нам в отелях давали ужин каждый день, мы должны платить один раз $100, чтобы нам каждый день в отелях ужин давали. И во время ужина во все отеля система шведский стол, самообслуживание, как напиться, только чай и вода бесплатно будет, а другие напитки мы отдельно сами покупаем. Это еда бесплатно, чай бесплатно, вода бесплатно, а так другие напитки за деньги покупаем. И во все отели завтракаем. И во все отели во время завтрака система шведский стол. И как напиться, чай, кофе, вода бесплатно, другие напитки за дополнительные оплаты будет. Еще мы с вами будем в списке тоже отметить, есть черные музеи, они есть платные музеи. Чтобы вы прям перед каждым музеем в очередах не стояли, билеты не покупали, мы от вас собираем один раз $60, это за входные билетики. Так что вы $100 за ужин, $60 за входные билетики, 100 плюс 60, $160. Каждый из вас должны платить, это обязательная оплата. И когда в программу смотрю, видим большие минусы, недостатки. Первый из них – это воздушные шары. А где воздушные шары? Если вы на воздушных шарах летать не будете, зачем такой тур купили? От Стамбула ехать до Каппадокии 750 километров. От Каппадокии до Анталии примерно 500 километров. Почти 1300 километров мы ради чего будем проезжать, если в Каппадокии на шарах летать не будем. Смысл этого тура – это воздушные шары. Ради этого многие люди в Каппадокии зимой и летом, днем и ночью полетают. Потому что Каппадокия в этом мире лучшая зона, где шары летают. В Каппадокии в день летает 160 воздушных шаров. У каждой из них свои корзины. Есть корзина на 15 человек, на 20, на 25. И в день примерно 3000 людей в Каппадокии летают. И когда будем в Каппадокии, вас от меня утром заберут, повезут туда, где шары задуваются. Вы сначала смотрите, потом в корзину сели, шар наверх поднимается, в примерно 45 минут или час летаете над Каппадокией, потом шар вниз приземляется, мы из корзины выходим, открывает перед нами безалкогольное шампанское. Этот момент мы празднуем, отмечаем, нам дают сертификат, и нас перевезут в отель. Вот когда вы летать будете на воздушных шарах, вся красота Каппадокии будет под вашими ногами.
Неважно там какая погода. В прошлый раз, когда я был там, вы в новостях увидели, какой был снег. И такой был снег в Каппадокии, шары полетели. То есть, когда снег, они летают. Когда дождь, они летают. Мы летаем, проблем нет, только чтобы ветра и тумана не было. Если будет ветер, они летать не могут. Поэтому мы говорим, что это такое удовольствие, которое ты даже деньгами покупать не можешь, если тебя не везет. Многие люди, когда нет пандемии, они вперед деньги за месяц отправляют 200 евро, 250 евро, чтобы летать на шарах. Человек программу свою делает. Сначала в Стамбул прилетает, потом в Каппадокию. Пауза. Шары отменили. Он не может летать. Он был везде шар, потому что шары летом 210 доллар, шарда 3 кг. Она сейчас кёрк получает, деньги за она общая, да? Обед, бурмак алып койбо, харткыны бір махалдан бірге. Харткыны бір махалдан бірге. Сонда сәке. Енді мәне осы кішкене ана бар екен, неге шарды түсіп алып екен де? 115 екен. Мұнда бірде шар жоқ. Шар жоқ қалас мұнда, шарда түсіп. Қазір шарда үшін 95 мың теңге түсіп. Чипы, пасхо, дервишем, и обед стоит 210 долларов. А,
arkadaşlar, kutucu. Mehmanhaneye gelip geldik. Dur o için. Soru gösteriyi böyle yapalım. Şöyle bayağı iyi balığını böyle. Tamam ya da. Седьмой, восьмой этаж нажимаем, лифт работает. Бассейн на втором этаже. Ресторан на этом этаже, прямо пойдете. Там пол седьмого лучше будьте. Ужин будет начинаться пол седьмого вечера. И сейчас по номерам пойдет, я буду вас ждать внизу. Сразу, пожалуйста, ко мне переходите. Потом вы свободны будете, я свободен буду. И Wi-Fi я вам подключу, когда вы ко мне подойдете. Окей? Окей. Окей, хорошо. Сейчас у нас... Азизжан. Азизжан. Это вам. Назгюль. Нет, сейчас. Назгюль и Баракова. Вы вдвоем живете в номере. Джамила Кирмизой. Джамиле и Кирмизой. Вы вдвоем живете. Адеми Азамат. Вместе жить будете. Адеми Азамат вместе живет. Индира Нуризат. Вместе живет. Огай Зарина. Вместе живет. Нет, извините. Да, в одна, в одна. Усманов Ахмал. Паланбек и Аида. Вместе живете. Насиба Гайрат. Насиба и Гайрат. Нет. Матказиев Оскомбек и Сунун Бубу. Алтынайзим Бекзотбек. Зипан Распятый. Дилеккул Сайындук или Сагындук. Дилеккул. Батуркулова. Да, бир, да? Здесь на гигелек. Фазлетдинова и Бехрус. Садыков, Аим и Наргиза. Наргиза. Камера на дворшем деле. Радуем, вы уже дайте. Сайхиддин Улу, Фериште. Я получил карточку, можно уходить? Да, пожалуйста, пожалуйста. Умид Зухра. Обратно надо бы хорошо идем для бузик, и хорошо бы для ирландцев. Мы не кюн, чоу бег, кузу бегимай, и нот бег. Он бил? Камильджан Бахадир. Камильджан и Бахадир. Сюда. Сюда. Ахарда чекаешь, где обратно? Нет. Да. Джахангир. Абдурхалков. И Ануарджан, а? Ануарджан, вместе мы вместе. Вместе будете. Да, да, да. Там два разные кровати, вот в одном номере. Хорошо, ворпал, я вам кубья браган, а? Кубья браган, типа. İçinde gelen gapırıp aldı da. Yine her bitti kim alayım şuna gapırarken dedi. Bu hakanı çıkarma oğlan seni uğrayıp nerine koyup. Hı. Nergis'e, Nergi plastik. Yıkar mı yani bir tasi var? Yo, Nergis'e. Aş. Bismillahirrahmanirrahim. Babacılar. Plastik sorayım. Plastik'e iki sop koyacağız. Nergis, bir tanesini söylesin.
Унусы не вас, Наргисы не. Сумы я пил. Ты сказал, что ты помоги? Наргисы с вами унусы? Стыги? Стыги у нас опуясь, да? Ene bitti bu arayken. Plastik bu arada. Şimdi ene bitti bu arayken. Oh, kursattı ki. Şu kıyneyim de. Ha, anaş. Kursattık siz hamme yok işte. Ana. Ana. Oblaca sivetten yuvandı. Ana. Bizim anamız. Sular. Köpüğü müpüğü yok. Hamme yok. Oturadigan joylar. Ki mana sohanga bilan mana joyimiz. Voy, dard ustoz. Kelmakdi. Maskani so'radik. Ha, maskani so'radik. Bu tomon tomondik ekan. Shunda hojatxona, qo'l yozgan joy, tapishkalar, sochiqlar. Bitta bir vannasi bor ekan. Va nihoyat İstanbul'a kev aldık. O da olasa yurttadan aynen işte devam etkizemiz. Bugün hem hazır paska çuşağımız. Bazen telefonla zareket olur. Bu ette Mostağ'da magazin var. Magazin var.